Телеведущая ⁇ это та, которая ведет телепередачи. И еще есть ведущие, которые работают на конкурсах. Они рассказывают, кто будет выступать и кому надо готовиться. Еще они должны выглядеть в соответствии их программы. Еще они должны быть причесанными, ухоженными, красивыми, чтобы программа обязательно кому-то понравилась. Телеведущий это не просто человек в кадре, это человек, от которого зависит программа. Телеведущий должен выглядеть красиво. Он должен хорошо знать свой, свой сценарий, чтобы не забыть его во время программы. Хорошая Я прическа. Любого цвета платечка, туфли. Но чтобы не было растрепная прическа, рваная одежда, должно быть все прекрасно. И ведущие должны быть все время э, на, те, э, на телевидении и вообще очень красивые. Мне кажется, идеальное ведущее это которая одевается так, как ей подходит. Ну, там, например, ей подходит э, лучше всего, э, например, платье узкое, или там, или какой-то костюм. У нее должна быть хорошая дикция. Она должна понимать, о чем рассказывает. Телеведущая, ну, она вообще э, всегда воз, э, возле телевизора, э, она снимается, э, рассказывает все про себя э, и про, про, други, э, про других людей. Э, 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 ходит, снимает интервью. Э она должна хорошо выглядеть и никогда э, она не должна э, плохо выглядеть на камере.